Итак, как решить проблему, если скрипит кровать? Допустим, вы поднимаетесь в 4 часа на рыбалку, встаете и доносится скрип, который будет жену или ребенка, который спит где-то рядом в кроватке. И начинаете скрипеть, вставав с этой кровати. Или жена встанет на рыбалку в 4 часа и разбудит вас. У вас будет испорчено утро и так далее. Вся проблема в подъемном механизме этой кровати. Ну, скрип, который доносится сейчас, он может быть таким. Вот вы встаете, а у вас такой скрип. Пока вы встали, разбудили всех. Нужно поднять эту кровать и посмотреть на подъемный механизм. В каком месте он скрипит. Когда-то я наклеивал такой двухсторонний скотч. Но это мягкий материал, это ЛПН. Поэтому какое-то время он поможет, а потом снова все возобновляется на круги своя. Для того, чтобы устранить скрип на долгое время, здесь срабатывает эффект ножниц, и наклеивать на эту поверхность что-либо бесполезно. Все то, что вы наклеите, будет срезать этой планкой при закрытии, при опускании этой кровати. Поэтому необходимо наклеить двухсторонний армированный скотч вот на эту планочку, на эту штангу. И тогда у вас кровать перестанет скрипеть. Вот такой скотч. Он очень износостойкий. И его перетереть сложно. Когда вы обмотаете эту планочку, как бы вы ни прыгали на кровати, скрипа уже не будет. Вот встали, сели, и ничего, полная тишина. Итак, с вами был канал Своя Усадьба. До новых встреч на новых полезных обзорах. Всем пока.